Цельна європейська говядина на українських ринках запрещена. З Європи на даний час заборонено ввозити яловичину. Яловичина категорично заборонена, тому що в Європі в нас енцефалопатія і е, яловичина не ввозиться. Но западноукраїнські предприниматели сумели поставити опасне для життя мясо на рельсы контрабанди. Потенциально зараженная говядина покупается за бесценок в Европе. Наша таможня, естественно, дает добро. Взятка закрывает глаза ветеринарным службам на рынке. И вот сочные европейские стейки у вас в холодильнике. В народе энцефалопатию знают как коровье бешенство. Человек, употребивший в пищу такое мясо, может заболеть, при этом даже не заметив первые симптомы этого недуга. Ее основные знаки – изменение эмоционального стану у человека, рост депрессии. Позже появляются конгенитивные порушения, то есть общение человека с человеком. Далее поступово развивается параличие развивается слабоумство и парличик вроде того, что решта решты людей напоминают паралічі. А последствия могут быть летальными. Пробы не лекуются. Никаких засобів лечения на немає. на А через мясо может продаваться около 20 разных рублей. Именно поэтому на государственном уровне просто запретили поставлять в Украину европейскую говядину. Но запретили, это еще не значит, что не ввозят. Проверим так ли это на собственном эксперименте.

на рынке работают свои решалы, которые сами договариваются со всеми спецслужбами и контролирующими органами. И документов никаких не надо. А документы? ничего не Справки, которые нам предлагают банально купить у местного ветеринара, это документ, который подтверждает, что мясо безопасно для человека. Статификация – документами документ, который, который подтверждает самое важное продукции. То есть, это документ, за который при мне по закону прямо дают такой музольный справочник, я вам документ. Но пока что некачественное мясо продолжает поступать на украинские рынки через границу, поскольку в Европе такой продукт не пользуется спросом, то и стоит соответственно дешевле. Украинские делки – главные покупатели этого мяса. Как перевести его через границу – это уже дело техники. Опытные контрабандисты раскрывают нашим журналистам самые популярные схемы. Во-первых, задействованы водители пассажирских бусов или грузовиков. Они согласны перевести мясо в багажном отделении или в ручной кладе. Конечно, у них есть свои связи на таможне. Везут немалыми партиями – от 500 килограмм до тонны за рейс. Кстати, именно с такими перевозчиками легче всего договориться на границе. Цена – 20 гривен за килограмм. Найпростіший спосіб це підійти просто до людей, які возять товар, і вони беруть на себе всі абсолютно зобов'язані і вони самі це все організовують, домовляються і перевозять. Є ще один спосіб. Контрабандне м'ясо можна перетащити через границю, буквально на руках. Є люди, які переносять то, фактично в своїх руках, називають їх всі вони беруть за свої послуги там певну таксу за кілограм. І приїжджає машина, наприклад, бус чи втір. с той стороны кордона, какой бы то кордон не был, что Польша, что будь-яка самая большая держава біля нас. И просто берут, организовывают много народу. Люди приходят, берут все в ящички, в сумочки и плавно переносят на территорию Украины. Потом то все пакуется и вывозят. Мы сами решили поучаствовать в такой перевозке. Местные называют это подсадкой. Едем на пункт пропуска Шагини-Медыка. Переезжаем границу и сразу же видим лодочников. Попробуємо внідритися і разузнать, скільки стоїть услуга. Ну, стати, підліжаю, Чи, Я, їхати, локалі, Я... Ну, казалось, Є машини, на яких можна просто на Де то є що там біля синього знаку. 40-50 гривен за одну подсадку. За день можно проехать несколько раз. Дальше опытные женщины учат молодую коллегу, сколько мяса можно брать нелегально. Мясо особенно килограмм что огромное можно задеть. А именно это не сырая, а такая некубаса, и четак мы тоже по 2 килограмма. То есть действительно такая практика существует. А контрабанду называют черной, поскольку ее оборот вообще нигде не фиксируется. Черная взагалі полностью контрабанда. Но есть еще один путь переправы опасного мяса через границу. Контрабандист напрямую договаривается с таможником. А тот предлагает свои варианты. Занизить качество. По факту товар состоит из 80% мяса и 20% сала. По документам же написано 40% мяса и 60% сала. Соответственно, растаможка будет дешевле, а доказать обратное практически невозможно. Занизить вес. По факту фура с мясом весит 2 тонны, а в документах с помощью таможников пишут 1 тонну. Цена услуги составляет 1000 долларов с фуры. И даже если какой-то бизнесмен захочет перевести качественный продукт легально – Приучений к взяткам таможенники швидко отаб'ють желання. Бувають випадки, коли його затримують спеціально для того, щоб там, власник компанії звернувся на митницю з питанням допомогти Скоренько пропустити товар, тому що це холодильники Це, є, якщо, наприклад, ми говоримо про м'ясо, це є, все одно люди платять простой, перевізники платять вимагають від власників вантажу потім оплата, кожен день простої, кошти гроші. Кроме того, если не договориться с таможенниками, те могут натравить ветеринаров. Ведь решение о необходимости проверки принимают только слуги границы. Наша служба не задеяна в том, питании. это с дозволу мытника. Наша служба на кордоне стоит не на мытной зоне, а стоит в сервисной зоне. И потом придется договариваться еще и с ветеринарами. Поэтому легче купить дешевый некачественный продукт и по накатанной схеме перевести его через границу. Проиграет только потребитель. Потому что если вы отравитесь мясом, заразитесь паразитами или смертельными болезнями, предъявить претензии будет некому. Поскольку концы уже давно в воде, и каждый заработал свой процент. Европейский предприниматель, который продал некачественное мясо, поскольку в своей стране такой продукт попросту вообще не сможет реализовать. Украинский барыга, который взял свой откат. Таможенники и пограничники, которые пропустили опасную говядину. Водитель буса, который мясо перевез. И даже бабулька на базаре, которая с улыбкой на лице продаст вам мясо, утверждая, что оно проверенное, свежее и безопасное. После спецпроверки и расследования отдела внутренней безопасности его наказали повышением в должности. Как так получилось? Скажите, пожалуйста, Вячеслав Александр. На пальцах. Знакомьтесь, новоназначенный начальник таможни Сумской области Вячеслав Богомолов. Тот самый чиновник, которого должны были проверять на полиграфе безусловно, в отношении сотрудников Шостинского поста, начальника и инспекторов, которые оформляли эти грузы, проводится служебное расследование. Секретные материалы в одной из прошлых передач показывали сюжет о том, как таможенный пост Шостка за и оформил целый вагон топливных брикетов. Именно в этом грузе впоследствии нашли контрабандные сигареты на сотни тысяч долларов. Данный вагон следовал станции Шостка в Сумской области. До Батіва Закарпатської області. Оформлявся як на експорт потяг. І де ми виявили у більше половини бікбегах, знаходилися сховані цигарки, двох тютюнових фабрик, значить тьвівську тюної фабрики і Білорусської тютюнової фабрики, марок Джінлінг, Фест та Мінськ. Информацию о карьерном росте Богомолова и приказ о назначении публиковал в соцсети народный депутат из СУМ Олег Медуница, называющий Шосткинский таможенный пост самым коррумпированным в области. Самый из этого мытного поста Шостка, наверное, зову в Европу отправлялись контрабандные вантажи, в частности цигарки. Наибольшая партия яких была затримана противниками из еще давно на закарпатке. А вот что секретным материалом рассказал местный житель, живущий прямо по соседству с постом Шоска. Да. Там есть такой начальник донецкий, не иллюстрированный, это... Олег Медуница подтверждает, что Богомолов пришел работать в таможенные органы Сумщины из Донецка. Приконаны, что это коррупция чистой воды. Когда человек, яка замешана в таких резонансных злочинах, как и по всей Украине, вместо того, чтобы звільняти из работы, берут и подвищают керевать всей сумской митницей. Причем, по нашей информации, Богомолов работал в таможне во времена Януковича. А как же иллюстрация? Ничего удивительного. Он мог ее спокойно пройти. Я уверен, что это человек, который может выполнять какие-то программы. Да, не исключено, что если, возможно там проводилась какая-то проверка, и возможно он находится на каком-то крючке управления внутренней безопасности. Но замначальник Сумской таможни уверял, что с документами у злочастного отправителя груза, где нашли контрафактное курево, все было в порядке. Физически проверить, что там в вагоне, таможенники, оказывается, не имели права. В соответствии со статьей 338 таможенного кодекса. Таможенник производит досмотр, осмотр груза в том случае, если сработала система автоматизированная система управления рисками, не сработала. То есть не могли. Не могли. Вот только бывший главный таможенник Ликарчук совсем другого мнения. Я так подозреваю, что они знали, что там находится. Мы эту ситуацию выясняли. Да. И по моей информации, они знали, что это контрабандные сигареты. И они как раз старались задним числом отменить эту декларацию. Собственник груза Шоскинская фирма Гильдия Групп. Они арендовали офис в здании казенного завода «Звезда». Но сразу после скандала и задержания вагона с сигаретами Гильдия Групп съехала оттуда в неизвестном направлении. Здравствуйте, это улица Ленина, да? Не подскажете, а где дом 36А? А вот у него тебе, а жар надо. Да? Да, жар надо. А нам надо, сейчас скажу, что нам надо одно участок. Тут не будет. Таможенный брокер, оформлявший документы на груз, компания Вантел ТД. Один из ее собственников Федор Молоток, отец нардепа Игоря Молотка. Естественно, какую-либо связь с этими сигаретами, задержанными на Закарпатье, Игорь Федорович отрицает. Какое отношение брокера имеет Таможил груз». Давайте, давайте, сделаем так. Вы занимаетесь, значит, своими делами, я буду своими делами, а пусть своими, а из пусть находит виноватых, и потом вернемся к этому разу. Но интересно то, что гильдия групп сняла офис еще тогда, когда звездой управлял некий Геннадий Гордиенко. До этого он работал директором все того же брокера ООО «Вантл ТД», принадлежавшего семье «Молотка». Знаете, что депутат Верховной Рады ну, не занимается точно никакими значит, Журналисты секретных материалов впервые сталкиваются с тем, что после выхода нашего сюжета об истории с контрабандой сигарет, которые, возможно, имеют отношение и таможенники, начальника таможенного поста не просто увольняют, а повышают в должность.